Нічим. І приймати якісь жорсткі міри, звісно. Що 100 людей захватило мені слід дивитися. Як що за влада? Так що більше я нічого не можу сказати. Добре, І законами, тими, які були на благо людини, не кармана, а людини. Ніяк не заспокоїйте, не схід, не ні захід. Ніяк. Ну, така те що, Те, що ми різні. Схід такий є, такі люди захід такий. Я, наприклад, Бандерів не люблю. Сложний питання. действительно сложный, почему? потому что как бы люди, люди настроены по-разному. Тут как бы чтобы настроить, я, я я считаю, это мое личное мнение. То есть нужно меньше политикам делать вот этих вещей, которые они делают там в, в своей Верховной Раде. То есть я человек не профессиональный в этом деле, да, но я понимаю так. Нужно прекратить вот это вот все, вот западное, вот украинцы, вот мы националисты, это все фуфло по большому счету. Люди должны объединяться. Не надо вот этого базарить. То есть, я не знаю, я лично, да, лично говорил и буду говорить русско-украинским языком. То есть я не чисто, чистый, допустим, русский язык, украинский, да, допустим, я могу балакать, могу балакать по-разному, да. Ну, у меня, допустим, ломаный язык, скажем так. Ну, то есть я, вы видите, да, перестраиваюсь сейчас. Ну, мне удобнее, допустим, говорить на русском. Но это не значит, что я, допустим, не украинец. Я украинец, но опять же. Чтобы вот эту всю кухню, скажем так, э, привести в порядок, не надо вот там вот э, все делается оттуда сверху. Политики, это все они делают. Не люди. Вот это вот, что там ходят, люди, которые там с флагами бегают, это все, скажем так, пустой разговор. Это просто люди протестуют против этого. Потому что вот эти вот политики, которые там сидят, вот они вот это фуфлой создают. Все. Это фуфло в натуре. Я базарю так, как есть. То, что я думаю, то и говорю. Я вообще не представляю. Я не представляю. Это надо только чтобы с неба что-то упало, чтобы что-то изменилось. Я уже ни, ни новости не смотрю, и нервничаем. Вообще родители мои сегодня тоже звонили из России. Говорю, кому не нравится он. Моя мама хотела уехать в 70 лет и уехала в Россию, живет и никому. Мозг не выносит. Неприятно, очень неприятно. Сегодня тоже звонят. Ира, у вас там в власти пришли нацисты. Я говорю, меньше смотрите я говорю, телевизор. У нас я говорю, все хорошо. И у нас будет все хорошо. Ну, а какие-то способы успокоить есть? Я не представляю. Как, кто это уже расколотил это все и как это успокоить? Я, я не представляю. Просто страшно, но надеемся на лучшее. Ну, то что. Демократия это жесткая власть и свобода людям. В и в мире Забезпечити їхні вимоги. І в чому діло кінець. Це ну, треба політикам щось Ну, а міліція, взагалі щось. Ну, Нема ніякої реакції. Ну, зараз на даний момент це зависить від політиків, то що в їх руках вся власть, їм треба щось робити. Ну а в Україні триматися. Простим людям, що да. робити? Ну, Простым людям остается только молиться и надеяться на краще.